мне позвонила моя бывшая коллега, вице-президент Arctic Lady Туяна Андреева со своей идеей написать экологическую сказку. Но до этого она обращалась, как бы по другим вопросам. А в этот раз у меня вот застучало сердце, я очень захотела написать сказку. Эта тема мне близка, тема экологии, тема детства. Я еще работала в школе учителем биологии и химии, поэтому как-то я сразу загорелась и сразу согласилась. Но когда я согласилась сначала, я ходила такая радостная, но когда села за компьютер, мне стало очень сложно. Оказывается, сказку писать намного сложнее по каким-то таким критериям, потому что небольшое техзадание было, чтобы были какие-то персонажи, чтобы были экологические проблемы. И вот я, сидя за компьютером, долго не знала, как начать. Потом я решила попросить, чтобы какой-то был знак. Вот как раз мой родной дядя, Пантелеймон Романович Дарбасов, работал в издательстве «Кискил», «Юность Севера», журналистом и был детским писателем. Был награжден премией Мординова. Как раз он в прошлом году умер. И как раз я подумала, как же мне его не хватает, и я бы хотела взять у него совета, с чего начинается, как это делается, да? Потому что я, сказки я сочиняла с детьми, но такого формата нет, да, и не писала на бумаге. И в тот день, когда я сидела за компьютером, долго думала, с чего начать, подумала только о своем дяде, и сразу позвонила его жена Елена. И она позвонила, и она обычно не звонила мне. Я очень удивилась, и она спросила маму, как раз бабушка, она не могла дозвониться до моей мамы. И а на следующий день мама сходила к ней и принесла почему-то книжки. Она не рассказывала про это, то, что я этим сейчас занимаюсь. Принесла книжки от дяди, детские книжки. Я подумала, наверное, это знак, я, наверное, должна делать. И после этого у меня началось хорошо. Надо верить в знаки, надо их прислушиваться, и надо, верить в себя, думаю. И после этого у меня получилось. Сказка это была школой жизни. И обычно в сказках присутствуют герои животные. Очень часто именно в детских сказках животные, они близки к детям. Глядя на животных, ребенок познает законы природы, жизни, повадки их, какие-то традиции. И поэтому были именно животные Севера и Арктики, чтобы написать о нашей природе, чтобы они были близки к нам. Потому что книг много, да, про жирафов, про слонят, да, а именно такое, чтобы розовая чайка. Розовая чайка – это очень большой символ. Оказывается, целый пласт литературы занимает легенды о розовой чайке. Розовая чайка, она считалась легендой северных морей, символом надежды, веры. Когда кораблекрушения были или что-то, если моряки увидели розовую чайку, то это был всегда хороший знак. И мы хотели бы, чтобы в сказке экологической были именно такие хорошие знаки, ее помощники, потому что в жизни всегда нужна взаимопомощь, поэтому у нее есть друзья, она познакомится с совенком, с медвежонком, с олененком, северным оленем. И также есть девочка Айко. По велению великого шамана. В это время в больнице большого города у кровати внучки сидели бабушка и дедушка. Они ничем не могли облегчить страдания своей любимой девочки. Оплачены лучшие врачи, поездки в зарубежные клиники. Но все было напрасно. Жить ей осталось недолго, сказали доктора. Дед – влиятельный известный человек в республике, у которого было все, и который одним звонком мог решить любые глобальные вопросы, был в отчаянии. И единственной внучке с каждым днем становилось все хуже и хуже. Кто-то подсказал, надо обратиться к великому аюну, шаману. Немолодой мужчина уже давно не верил в эти бредни, но не мог упустить последний шанс спасти любимую внучку.
Служители древней религии нашли в ближайшем улусе. Всю ночь он камлал, а на утро ответил: «Я не смогу вам помочь, вам поможет дочь северного края, заря полярного круга, розовая чайка. Встретить ее можно, если повезет». «Ты выжил из ума, старый шаман!» Привычным командным голосом хотел было грозно гаркнуть мужчина, но обжигающие искры шамана отрезвили его. «Что за глупости? Какая еще чайка? Где ее найти?» На силу сдерживая гнев, произнес рассерженный мужчина. «Только ваше сердце может подсказать, где ее найти», скупо ответил хранитель древних тайн. «Я дам вам все, что ты захочешь, заплачу сколько надо, только найди эту чертову птицу», умолял чиновник и, взяв телефон, судорожно начал писать объявление с обращением на телевидение. «Найти за вознаграждение». «Ты не понял, найти вы должны сами, только ты и твоя жена», резко оборвал его шаман. «Но как пойти туда, не зная куда? Ведь наша внучка может умереть», горько заплакала безутешная женщина. «Я вам дам магический эликсир, и вы начнете слышать и понимать живую природу. Но поймите, гнев и отчаяние не помогут вам найти дорогу», сказал на прощание великий шаман. Ради единственной кровиночки они взяли себя в руки, и теперь все богатства мира были им не нужны, только бы внучка осталась жива.